Ми сьогодні дуже погано зіграли в захисті. Сьогодні в основному пропустили, гравці, основним гравцям дали забити їхні очки. Ми не, не впоралися сьогодні з ними в захисті. І в нападі збилися на кітки, які не принесли нам результату. Було бажання вийти на майданчик допомогти. Звісно. Ви не тренувалися, тренуєте трохочкові очки? Ще б з'ясували, яка була організація? Звісно, ми тренуємо якісь е, завжди. Сьогодні. Чому так мало приходили під кульце, чому там такі трохочкові очки не повіряють? Зупинилися в нападі, зупинилися, хотіли трохочковими, не, не вийшло. Ну, але гра була вдовольча, так? Не справились в первую очередь в защите с главными игроками. Была установка, как можно плотнее их опекать. И Ли, и Митчелла, и Вукасавлевича. Они были самые и есть самые результативные игроки. И вообще, если вы посмотрите статистику, то 69 очков из 76 забили иностранные игроки. Это меня настораживает. Причем была установка помогать за счет украинских игроков, за счет Стефанишина, алферовы Солтовца, Зубрицкого. Увидели, какая у нас защита была, особенно в четвертой четверти. И не смог вмешаться тот процесс, который проходил в нападении. 36 трехочковых бросков – это рекорд этого сезона у нас. Команда избрала легкий путь. Я пытался вмешаться, но вот очень много трехочковых. 36 таких такого не было у нас еще количество. Ну, и, естественно, не боролись, не играли агрессивно в нападении. всего пробили два фала за игру. Это очень серьезный показатель именно нашего агрессивности в, защ... в нападении. Команда выбрала легкий путь. Я же говорю, пытался. Еще поначалу там как-то было давление из-под кольца, но потом сбились только на трехочковые броски. Не могу сказать, что бросали через руку. Бросали свободно. И, вы знаете, Ревзин бросает с процентом 40 в чемпионате 5-0. Если в первой половине неплохо выглядело, а второй провалился. Лымик пошли трехочковые, начал последовать и так потихонечку сбились на индивидуальную игру. Травма, получила вторник травму, надеялись и держали информацию, что выздоровеет и оклемается до последнего. Вот. Я не знаю, повредил кисть левую. И все давление из-под кольца у нас закончилось. Травмирован Зюба, травмирован пирсом. Девять человек в тренировочном процессе. Вот. Ну, готовились, молодцы, ребята, в принципе, старались. И три четверти мы играли очень неплохо. Маленькое количество времени у лобре, с чем сразу? с его действиями на площадке. Так, кількість трехочковых, це, я так зрозуміло, не ваша постановка на игру, а mm. ініціативи -hmm. більше игроків, чи без вихід просто? Б Была, э, э, в первой половине мы показали на Олимпии неплохой процент трехочковых, и... Я пытался перевести игру под щит, я пытался э, играть с преимуществом э, под кольцом больше давления, что ПТХ и, и Фросенюк, больше давления на полевых игроков и на Мичела и на Васильевича. Вот. Но отсутствие первого номера, оно сказывается. Все мои слова не дошли до игроков. Я говорю, выбрали новый легкий путь. Если вы помните, легкий путь был и защите в первой половине. Шесть, только штрафные, шесть фолов мы получили за 20 минут первой половины. Шесть волов. Если еще в первой половине 2 фала, во второй четыре. Всего лишь шесть волов это, это не агрессивная защита. Ну, ну, да. нет, я еще раз говорю, что бросали-то свободные броски. Я не могу сказать, что кто-то там тянул на себя там, или что. Равномерно распределилось. Так, и... Мы и без Лоренца выиграли в и на его площадке. Поэтому я не считаю, что отсутствие Лоренца... Да, он сказывается, но мы уже долгой период уже свыклись играть без него. Вопрос в том, что мы не можем себе позволить, чтобы игроки выпадали у нас из обоим. Я надеюсь. Я надеюсь, ничего, я не доктор, я ничего не могу сказать. И, ну, проявил желание попробовать, там, вышел два раза, и увидели достаточно неудачно. Чи за Просто... какую игру уже как бы, пятый номер не показывает как бы, игру, которая как бы, отвечала пятому номеру? Он пятый не... номер это кто? Питерс. Вам не кажется, Пусть... что Пусть... это не та человек, которую вы бы хотели я... бы? Это мой выбор, Питерсон. Это один вопрос. Второй, он капитан команды, он выполняет те установки, которые должны быть. Если вы считаете, что он забив 18 очков там и сделав, я не знаю, сколько подборов, то надо посмотреть, 6 подборов. Он самое слабое звено у нас в команде. Вы это хотите сказать? Ну, ключевое звено. Давайте искать причины что они виноваты. Я, например, считаю, что виноваты все, начиная от меня и кончая командой. Я никогда не говорил, что кто-то виноват. Вопрос в том, что мы не можем еще раз себе позволить выпадание, выпадание Буренко, выпадание Ревзина, выпадание Тикса во второй половине. Ноль очков и плохая игра в защите. Вот здесь надо искать резерву, и если эти игроки помогли бы, игра бы другая была бы. И Питерсон на своем уровне сыграл. Мы не имеем права выпадания э, Пирсона. И назвал четверых игроков. Из восьми, которые присутствовали на поле. А столько времени играет Дайксон. Не боитесь, что он конец сезона травму может получить Теперь... Это конец сезона, вы правильно говорите. Я выжимаю все, что можно, мне неким его заменить. Если Буренко сегодня был бы уверенно играл бы, получил бы меньше времени. Немножко... Неделя у нас есть, он восстановится. Дзюба травмирован. Ну, не знаю пока, я же вам говорю. Я на сегодняшний день только эта игра, в принципе, кроме как ну, морального удовлетворения, ничего не, не дает питание на вашу думку просто на сколько процентов сегодня с того что моглы гравцы выложились не знаю, наверное, вы, вы, вы меня наверное не понимаете я говорю 4 человека из 8 выпало значит э, и выпало да и выпало и в защите, и в нападении ну, вот и все тут уже фактически определился наш соперник плей-офф не самый легкий выбор можно вас по фамилии назвать? Вы хотите пропиариться, да? Да, мы специально, да, мы хотели выйти именно на Будивене. Мы не передали, что мы их чекаем в финале. Ну, заулыбались, хоть хорошо стало. Это а такие прямо как будто похороны. Все равно будем за вас залезть, Спасибо. Вот это мне больше всего нравится. И спасибо всем, кто пришел а сегодня в такую погоду. Вы ну, тот человек, который за вами-то. Да, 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 да. Что-то молчит о тактике на Будивельник, да? О а схемах, а схемах. О схемах, я да. Поэтому... Контроля, да, да, спасибо вам. В такую погоду с